Жизненно важное значение для каждого государства-члена ООН, более того, для всей Организации Объединенных Наций и мирового порядка, который она олицетворяет собою. В течение вот уже целого месяца все возможные и невозможные границы международного права разработанного такими большими усилиями человечеством и особенно этим институтом, были безжалостно попраны. То, что произошло в моей стране, является прямым нарушением устава ООН. Многие до сих пор не могут осознать реальную действительность, что это произошло в Украине, в самом сердце Европы. Это произошло в 21 веке. Ваше происходительство. В течение прошедшего месяца мы были свидетелями наиболее вопиющих попраний международного права после создания Организации Объединенных Наций. После двух недель военной оккупации целостная часть Украины была аннексирована силой государством, которое раньше обязалось гарантировать независимый суверенитет и территориальную целостность моей страны в соответствии с Будапештским меморандумом. Государством, которое является одним из постоянных членов Совета Безопасности, которому члены ООН поручили важнейшую ответственность за поддержание международного мира и безопасности. Эта агрессия была тщательным образом откалибрирована с таким расчетом, чтобы осуществить ее в момент, когда Украина формирует всеохватное правительство. Сейчас, несмотря и вопреки всему, такое правительство формируется и продолжает работать. Целью этой агрессии являлось также подорвать президентские выборы в моей стране. Позвольте заверить в том, что Украина преисполнена решимости провести выборы в соответствии с планом 25 мая. Восемь раундов строчных дискуссий и обсуждений по вопросу российской военной интервенции в Украине были проведены Советом Безопасности ООН, который наглядно продемонстрировал, как, что Россия оказалась в изоляции в этом вопросе сочетание выдуманных обоснований, полуправды, преднамеренных искажений, оскорблений и неприкрытой лжи, которыми выступала российская сторона, не произвели впечатления на Совет. Господин председатель, лишь всего несколько дней тому назад на Открытие сессии э, третьего э, саммита ООН по вопросам ядерной безопасности. Генеральный секретарь Панки Мун подчеркивал необходимость создания культуры ядерной безопасности. Совершенно обоснованно он подчеркивал, что наступило время укрепить верховенство права как в сфере разоружения, так и в сфере нераспространения. Говоря об усилиях ООН, направленных на создание мира свободного от ядерного оружия, генеральный секретарь отмечал, что гарантии, предоставленные неядерным государством, ядерными государствами, должны выполняться. Я цитирую. В случае с Украиной гарантии безопасности являлись непременным условием ее присоединение к договору о нераспространении ядерного оружия. Тем не менее, достоверность и гарантии, предоставленных Украине в Будапештском меморандуме от 1994 года, оказалась серьезно подорванной в результате последних событий. Последствия этого акта глубоки как с точки зрения региональной безопасности, так и с точки зрения целостности режима в области нераспространения ядерного оружия. Мы целиком и полностью с этим согласны. Два года тому назад, когда мы предложили российской стороне подписать двухстороннее соглашение о безопасности и мерах по укреплению доверия, она отказалась, сославшись на то, что идея нападения на Украину является абсурдной. Шесть месяцев тому назад мы готовились к проведению трехсторонней встречи в Гааге между лидерами Украины, США и России вознаменование 20-й годовщины э, объявления Украины безъядной зоной. Тем не менее, этот план оказался разрушенным практически э, в одночасье в результате российской агрессии против Украины и аннексии Крыма вокруг Украины. Ваше посходительство, мы последовательно призывали к признанию э, полицентричного мирового порядка, равной неделимой безопасности, полным в полном соответствии с уставом ООН и его основными принципами суверенного равенства, территориальной целостности любого государства, недопустимости вмешательства во внутренние дела. Справедливый и демократический мировой порядок не может быть создан без строгого соблюдения соблюдению принципов верховенства международного права, главным образом устава ООН. Вы, быть может, полагаете, что это часть моего выступления. Собственно, это не так. Собственно, это выдержка из позиции Российской Федерации, изложена на 68-й сессии Генеральной Ассамблеи. Стала популярной в последнее время идея о том, что угроза применения силы или угроза силы, которые прямо запрещаются по уставу, он является почти самым эффективным методом урегулирования международных проблем, в том числе урегулирования трудных конфликтов в странах. И это несмотря на то, что опыт силового вмешательства продемонстрировал ее неэффективность, бессмысленность и вредность. Это крайне опасный путь, путь, ведущий к размыву основ современного мирового порядка и нарушению режима в области распространения оружия массового поражения. Этот пункт также не относится к Украине, хотя при этом мы полностью разделяем его содержание. Он заимствован в выступлении моего коллеги, российского министра иностранных дел Сергея Лаврова в ходе общей дискуссии в сентябре прошлого года. Имеется целые тома таких выступлений, с которыми выступала Российская Федерация здесь, в Организации Объединенных Наций. Практикуйте на деле то, что вы проповедуете, можно было бы подумать. Мы так и делаем на Украине как и у Африканский союз, учредительный которого 2001 года в статье 4, призывает к суверенному равенству и взаимозависимости между государствами членами союза, соблюдению границ и запрещению применения силы или угрозы ее применения среди государств членов союза, а также к невмешательству любым государством членам в внутренние дела другого государства. Как и Организация американских государств, устав, который четко гласит, что территория государство не должна являться объектом приобретения другим государством в результате применения силы или ее угрозы применения, как и Ассоциация Юго-Восточно-Азиатских Государств, устав который э, отвергает агрессию или иные действия, каким-либо образом несовместимые с международным правом, как и Европейский Союз, как и Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе, которая была создана в результате Хельсинского заключительного акта, принятого в 1975 году. Этот список можно продолжить до бесконечности. Ваше происходительство, даже с учетом несправедливости, причиненной моей стране в течение последнего месяца, строго соответствует духу поддержания принципов устава ООН, что резолюция, представляем вам сегодня, была как раз и разработана с учетом этого цели. Этот документ является подкреплением ключевых принципов ООН в данный момент, когда они сталкиваются с крупнейшим вызовом. Данный текст также касается соблюдения территориальной целостности и неприменения силы в целях урегулирования споров. Он не вводит какие-то новые правовые или нормативные принципы. Тем не менее, он направляет важнейший сигнал, сигнал о том, что международное сообщество не допустит того, что произошло в Крыму, чтобы это послужило прецедентом для дальнейших вызовов нашим международным механизмам, основанным на международном праве. Она, безусловно, отвечает цели деэскалации и конкретно приветствует международные усилия, включая усилия, прилагаемые генеральным секретарем ООН в поддержку мирного урегулирования ситуации в отношении Украины. Я убежден в том, что голосование сегодня поможет сдержать дальнейшие агрессивные действия в отношении Украины или где-то еще. Я искренне благодарю соавторов проекта резолюции «Территориальная целостность Украины» и надеюсь на то, что он будет принят Генеральной Ассамблеей. Один месяц очень дорого нам обошелся. Дополнительное бездействие может стоить дорого и этой организации. Голосуя за эту резолюцию, вы проголосуете за устав ООН. Голосуя против или воздержание, будет однозначно подрыву устава. Благодарю вас.